Само это наслаждение, да. Потому что когда резко рвешь, пломба потом наискосок рвется. Поздравляем вас. Samsung A55, друзья, еще на 256 ГБ. Это просто пушка. Реальная пушка. А резко бах. Да. Угу. Все сделано профессионально. Теперь можно будет его перевернуть. Посмотрим, что здесь за мешочек такой лежит. Прикольный мешочек Samsung. Ага. И поздравляем вас. Теперь достанется работает.